Um про головне. Я уверен, что никаких запретов, никаких табу для Украины не существует. Давайте начнем эту часть с обсуждения ситуации в Курской области. Она, по сообщениям, остается напряженной. ВСУ продолжают попытки прорваться вглубь нашей территории. Мы сегодня с вами говорим о том, что у противника, оказывается, есть резервы. У противника оказывается достаточно артиллерии и техники, и оказывается она продолжает поставляться противнику по каким-то путепроводам, мостам. Какие-то заводы каких-то стран их производят, но эти заводы находятся за пределами Украины, и эти заводы будут производить все больше и больше техники, вооружения, и украинских солдат будут обучать за пределами Украины, потому что будут понимать, что по этим территориям российская армия бить не будет, потому что у нас не война, а специальная военная операция. Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели так такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия. Там далеко не лохи. У противника возможность есть наносить артиллерийские удары, Система Хаймерс у нас, к сожалению, должен появиться наконец-то аналог этого Хаймерса. И далеко он бьет не на 80 километров, а гораздо дальше. У противника есть спутниковая группировка, у него есть системы РЭП, это все время обнов обновляется. Пушки все, которые бьют у украинцев, это 50 километров, легко. На сколько километров бьют наши пушки, ну, специалисты знают. Пушка Рапира там стреляет, я думаю, родные мои. Ну, вы откройте хотя бы интернет, посмотрите ТТХ пушки Рапира и год ее производства. Если вы по-прежнему мечтаете пушкой рапира победить противника, то это будет долго. Что за ракета такая? И как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью 500 километров? Или это просто блеф? Руслан Станиславович, меня во многом часто очень бывают неблагодарные роли, рассказывают страшные вещи. Но это делаю по долгу службы, а не потому, что мне нравится кого-то пугать. Тот комплекс, в котором, скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные. Это ОТРК «Грум-2». ОТРК «Грум-2» – оперативно-тактический ракетный комплекс, заявленный был Украиной еще в 2019-2020 а, -20 годах. Называют они его «Грим» по украинским. Ракета может нести боевую часть под 500 килограмм, 450 Естественно, относится к семейству «Точка-У», а далее по улучшению «Искандер». Попытались они отработать новую химическую формулу твердотопливного, им это не удалось. Насколько я знаю, накачка топлива идет по советскому образцу. Параллельно там стоит западное БРЭО, бортовое радиоэлектронное оборудование класса Гироскоп афс 500. Ряд других новшеств, инноваций, подчеркнутых от французских и американских компаний класса Рейтон. И французская компания, которая производит Брео для истребителей. В общем, в целом, пускают ее, вернее, замыслили ее два КБ, Харьковская и Киевская. Mm -hmm. И да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать. Это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, три года назад, 500 километров. Да, это нормально. Наш «Искандер» может тоже версия не экспортная, а внутренняя, имеет дальность до 500, хотя американцы считают, что и больше. Если брать журнал National Defense, да, это возможно. Теперь представьте себе дикарей с подобного рода ракеты из боеголовка на 500, там два рода боеголовок, 250-500 КМ, и, допустим, Курскую АЭС. Все очень просто. Поэтому, да, опасность существует. То есть цель не Москва. Я не верю ни одному слову, того, что говорят пропагандисты из ЦИПСО, Центром информационно-психологической обработки ГСА ВСУ. Я думаю, что цель будет близлежащая. В словах американского генерала содержится как минимум двойная ложь. Первое, он сказал, в вглубь территории. Да, они против того, чтобы быть вглубь территории. А Курск – это вглубь территории? А Белгород – это вглубь территории? Или это приграничная территория? Видите, как все интересно. Но вы в понятии, похоже, что не вглубь. Оно растяжимо. Но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо наша уважаемая редакция прозвучала, возможно, только при использовании западных технологий. Я назвал. То есть от... без Запада никак? Ну, діло в тому, то что и і оборудование наведения, и і э, который является являється участю, западне оборудование. То есть они тепер придумали более хитрую формулу. Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні. Героям слава пане Денисе. Чи знаєте вже, що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І, і аеродром в Кіровському е, був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно? Ну, подробиць невідомо, не але я думаю, що на 99% це знову ж таки удари по аеродромах, які задаються силами оборони України. І по інших військових цілях і об'єктах Криму це вже продовжується в який вже місяць. і Я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто, знищується військова інструктура в Криму. А стосовно о, наслідків, ну давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо лише про факту ударів. Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз ідеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши от таку доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився що набагато важче стало нашим що росіяни Атакують. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині? І як можна буде в подальшому, та, закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні, на території України? Ну, знаєте, я приєднаю до тих, хто кричить, хоча скажу, це, це спокійно без крику. Так, наступ спільнився. І пояснюється це об'єктивними причинами. По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сильський, головнокомандуючий Збройними силами України. Там, якщо мені пам'ять не зразу, що 30, 30 тисяч. Второк. 30 тисяч, так. Ну, будемо на цю, на, на, на цю кількість поратися, оскільки це дані було в кому, воно офіційні. Але цих 30 тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку. Локальну оборону для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрення, які носили маневрний характер, і відповідно таким чином сповільнити наш загальний поступ там на, на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так зона розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину і лише в глибину. Тому утворимо такий, знаєте, ну, язик ну, кишку таку, да, яка буде, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразливо сланків, сланків, і коли Російська Федерація збере достатньо резервів, воно просто відріже, буде оточене на чужій території. Тому ми розширюємося, розширюємо зону, скажімо так, контролю Курської області для того, щоб запобігти ще такому сценарію. І далі ми закріплюємося для того, щоб створювати буферну зону. Це, це, це те, що про що казав Володимир Зеленський, для того, щоб забійти обстрілів обстрілам Сумської області, і далі буде тримати цю територію, наскільки це буде можливо? На мій погляд, це необхідно для того, щоб ми контролювали територію Російської Федерації, для того, щоб коли е, ці переговори почнуться, про які я, значить, дуже дуже потребує сам Володимир Путін, він про не дуже багато, багато казав, щоб реалі на землі були так би мовити іншим. чтобы мы уже козыри у в, в и могли чином створювати обменный фонд территории. Глава МИД Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. Журналисты британского BBC побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые по задумке Зеленского должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграниче.